Всем привет! Добро пожаловать в новый влог. И сегодня я хочу доукрашать дом. Осталось совсем по мелочи, это сделать композицию, которая будет находиться на камине. Раньше, те годы, я стелила хвойную такую ветку и вставляла туда немного цветов декоративных, и было такое украшение. В этом году хочу сделать на один бок. У меня остались вот такие вот листочки, какие-то веточки, и зеленые, и белые. Взяла оазис, такую же стеклянную подставку, как и делала для композиции из Нобелиса, и сейчас что-то соберу. Ну все, композиция закончена, затратила буквально минут 15, может быть 20, просто вот так вот веточки повтыкала асимметрично. Здесь белый, серебристый, по-моему, получилось очень красиво, здорово, ничего лишнего, замечательно смотрится. Ну, по крайней мере, мне очень нравится, как получилось. Здесь мне еще хотелось вот так вот добавить немножко зеленых веток, чтобы они прям до пола свисали. Но у меня нет таких длинных веток. Если сейчас в магазине где-то попадутся, возможно, я и докуплю. Смотрится хорошо. Здесь оставила также свечи. Они у меня много лет, в эти подсвечники. Они не меняются, они стоят круглый сезон, круглый год. Есть такие вещи, которые не хочется убирать никогда. Они смотрятся очень красиво и выигрышно. Есть такие покупки. И вот к ним относятся, например, вот такие золотые свечи. Подсвечник. Хоть и день, но все равно давайте покажу, как мы все-таки украсили дом. В этом году это все по минимуму. Елочка наша нарядная красавица, что днем, что вечером. Но вечером она просто вообще шикарная. Композиция на камине. На окне у нас вот такая гирлянда. Поставила я еще вот таких двух оленей. Очень-очень давно они чаще всего стоят вот здесь на подоконнике, потому что когда заходишь с улицы, их тоже видно. Там же у нас входная группа. Не помню, показывала или нет, у нас есть вот такой удобный выключатель. Нажимаешь его, и он сразу все отключает. То есть с кнопочки вот с этой. Хороший, удобный, на подставке. Забыла, правда, фирму, как она называется. Но я думаю, можно такие найти. Пользуемся каждый год с удовольствием. Прям нас выручает. Одним нажатием клавиши, и все выключено. Вот это гостиная наша, главное, что украшена здесь больше всего. Вечером, конечно, получается другая такая новогодняя прям атмосфера, но днем тоже очень даже ничего. В веранде, когда заходишь, стоят вот такие человечки. Очень давно мы их покупали в Леруа Мерлен. Их такие ножки, они складываются. В общем, подвижные. Ну, входную группу показывала отдельно, выходить сейчас не буду. Здесь с этой стороны и на второй стороне мы поставили вот такого гномика. А здесь повесили веночки. Здесь и с той стороны на задний двор тоже висит с стороны улицы веночек. Большое количество времени мы, конечно, проводим на кухне. Я делала композицию, тоже ее показывала в предыдущих видео. Свечки зажигаем, Нобелис, ничего лишнего. Красивая, лаконичная. А здесь в зоне готовки вот такие композиции. Это готовые елочки. Я их просто составила рядом с камином. Камин этот работает и от USB. Спрашивали ссылку, показывала в покупках новогодних на Озон. Видео называется, посмотрите, там оставляла ссылочку. Вот так составила. Это все у нас с прошлых годов. Покупала в разных магазинах, то есть собирала и вот сюда поставила. Тоже, когда готовишь, очень приятно, потому что на кухне проводится большая часть времени вообще на первом этаже. И все. В этом году это все оформление, а на втором этаже стоит только елка в детской комнате. Ну, я считаю, этого достаточно. Мы просто обожаем камины. Именно они создают уют в холодное время года. Поэтому на второй этаж решили поставить камин в нашу спальню. Вот здесь как раз пустое место под телевизором займет электрический камин Royal Thermo диагональю 40 дюймов. К нему также мы заказали портал. Что хотелось бы выделить? Это дерево МДФ, а не пленка, что приятно удивило. Качество исполнения и покраска без нареканий. Модель называется Lindus. Если на первом этаже у нас белый портал, то на второй этаж решили взять в темном цвете графит. Он покорил своим изяществом и современным стилем. Очень простая и быстрая установка. Теперь в спальне вот такая красота. Камин, конечно, выделяется своим ярко-оранжево-красным пламенем и максимально реалистичным муляжом дров с эффектом медленного мерцания. Если в помещении станет холодно, то можно включить обогрев. Есть 11 режимов обогрева от 17 до 27 градусов. Уникальное преимущество этого очага – разные варианты подсветки. Дрова включены, пламя выключено.
Пламя включено, дрова выключены. Функция обогрева без подсветки. Есть регулировка яркости и скорости пламени. А также реалистичный звук потрескивания дров. 3 режима. Также имеется таймер отключения. А еще защита от перегрева, и в комплекте для удобства управления есть стильный пульт. В общем, у камина огромное количество плюсов: безопасность, нет открытого огня, легкость в использовании, простое управление и установка, нет дыма, копоти или золы, подходит к любому интерьеру и можно установить где угодно. Если вы задумались о покупке электрического камина, то камин Royal Thermo станет идеальным решением для вас. Яркое пламя, много функций, регулировка скорости пламени, обогрев, хороший звук. Ссылочку оставлю в описании. На днях мне прям очень сильно захотелось мантов. Настолько сильно, что, недолго думая, побежала в магазин, купила тесто, потому что не знаю, как на манты делать тесто. Честно говоря, я его делала 100 лет назад и не стала заморачиваться. Не было особо времени, потому что через пару часов уже приезжали дети со школы и сада и Дима с работы. Поэтому фарш у меня был, тесто купила, оставалось слепить манты. Манты всегда делаю из фарша, свино-говяжий, либо там любого другого, и добавляю картошку. Очень нравятся именно манты с фаршем, с картошкой, но на этот раз, как мне показалось, я сделала маловато картошки. Можно, конечно, было и побольше. Ну да ладно, от этого они менее вкусные, конечно, не стали. Смешала картошку с фаршем, все хорошенечко перемешала и добавила немного соли. Затем взяла тесто, нарезала кружочки. Честно говоря, я их настолько давно не делала, что даже забыла, какой должен быть диаметр, как тонко раскатывать и вообще как их лепить. Но, как говорится, это как с велосипедом. Если один раз делал, наверное, поехал, уже, наверное, и не забудешь, как и лепить. Так же и у меня. Поначалу что-то забыла, а потом руки все вспомнили, как лепятся эти круглые мантики, какого размера. А мама у меня лепила почему-то вот треугольные чаще всего, а я делаю вот такие кругленькие. Что касается названия к ролику, которое вы увидели, оно сделано для кликабельности. Это мне нужно для статистики. Кликабельность — это значит, насколько люди падки на название, насколько они нажимают именно из-за названия. Или мой контент стал совсем неинтересен, потому что просмотры сошли на нет в прямом смысле слова. Это означает, что либо мне пора отправляться на заслуженную пенсию, потому что на YouTube я нахожусь очень давно, либо это я нахожусь, может быть, в каком-то там теневом бане, либо мой контент просто стал неинтересен, либо как бы нету в рекомендациях мой ролик, то есть не имеет никакой активности, не попадает в рекомендации. В общем, это мне нужно для статистики. Скажу вам это прямо. Этот ролик, это название дано для кликабельности пока, на данный момент. Потому что, судя по ситуации, которая развивается, пока она не очень радует. Не хочу строить никаких планов, не хочу ничего не загадывать вперед, но если будет такая ситуация, то, возможно, в январе, когда отдохну, когда произойдет, наверное, полностью перезагрузка меня, моего организма и моей голове, то, возможно, это уже будет не кликабельность, а реальность. Посмотрим. Пока ничего говорить, прогнозов не буду, но в январе планирую отдыхать. Что касается размещения на других площадках, ни одна площадка из моей вот практики, опыта не сравнится с YouTube. Всем до этого очень далеко. Не знаю, когда что-то будет подобное, появится ли. Это, во-первых. Во-вторых, там нет старого контента, всего того, что есть на YouTube. Там нету как ни моих роликов и ни того всего, что снималось в таком объеме на другую площадку. Поэтому, то есть менять что-то на YouTube, этого нету, на что можно изменить YouTube. Распыляться на все площадки, естественно, нет. Это быть везде и быть нигде. Это точно про это. Время покажет, пока больше ничего конкретного сказать не могу.
А я уже активно леплю манты. Вот такие вот налепила мантики. Получилось достаточно много. То есть у меня 3 кружочка получилось сварить на сейчас. Там, по-моему, по 6 штучек уместилось. И еще целый вот такой вот листик отправила в морозилку. И получается, нам хватило еще и на следующий раз на обед или на ужин. Даже и на обед, и на ужин. Поставила вариться мантики. Видите, для индукции я не заказывала отдельно мантоварку. У меня есть просто вот такой ковшик. Посуда. Между прочим, отсюда эта идея мне и пришла. В комплекте была вот такая штучка, пароварка. Типа для овощей можно использовать и для мантов. И я решила посмотреть на маркетплейсах. Оказывается, там есть еще такие же штучки. Они есть разного диаметра, под разные кастрюли. Я дозаказала еще вот так вот 2, потому что все-таки, если ставить их 4 всего, то получится, наверное, плохо. Да? Вот этой верхней части будет доходить. И вполне хватает пара, все хорошо готовится. Вот мантики готовлю где-то в среднем 40 минут. А мы сейчас с девчонками будем делать новогодние поделки. У нас есть вот такая замечательная книга. Она называется «Новогодний переполох». В ней вставлены не только какие-то истории и рассказы, но и мастер-классы, как сделать новогодние игрушки и также различные рецепты. Мы уже все приготовили, чтобы сделать новогодние игрушки, бумагу, карандаши, пластилин. Между прочим, это все мы заказывали еще к школе в Леонардо, бренд Лео, очень довольный качеством продукции. Я тут подумала, а что если воспитателям, учителям и тренеру в виде подарка на Новый год заказать сертификат в магазин Леонардо. Сейчас нахожусь на их сайте, у них огромный выбор различной продукции на любой вкус и цвет. На сайте есть фильтры и удобный поиск. Можно здесь же посмотреть еще и новогодние подарки для наших друзей. Так что в создании новогодней атмосферы и выборе классных подарков меня всегда выручает Леонардо. Ссылку оставлю под видео. Какая красивая, молодец. У меня тоже. Манчики уже какая большая. А у меня по плану разобрать гардеробную комнату. Это все как обычно. Постиралось, белье посушилось, сразу не разобрала после сушки. И вот когда уже сушка у меня полностью закончилась, разбираю белье. Да мне даже так, честно говоря, и удобнее, чтобы сразу разобрать все. Какие-то вещи отправляю, которые нужно сразу погладить, а какие-то и не требующие глазки. Складываю в контейнер, потом все понесу раскладывать по шкафчикам на 2-й этаж. Что касается ведения других площадок, то активно я веду свой телеграм-канал. На него можете подписываться, потому что это площадка, на которой я, скорее всего, точно останусь и никуда не уйду. Даже если я вообще, например, уйду с блогерской деятельности, то меня можно будет найти, например, в телеграм-канале. Ссылку всегда есть под видео в инфобоксе. И что касается еще телеграм-канала, то сейчас там проходит новогодний конкурс. И я разыгрываю пылесос для сухой и влажной уборки. Поэтому, кто хочет поучаствовать, кому нужен такой помощник, переходите в телеграм-канал. Условия очень простые. Это быть подписанным на мой канал и оставить один любой комментарий под этим постом. Напоминаю, потому что оставляете много комментариев. Кто это сделал, проверьте обязательно подписку на канал, потому что будет выбирать бот рандомно, и если он увидит, что нету подписки на канале, то, соответственно, будет разыгрываться следующий победитель. Пока разбираю белье и буду дальше приступать к глажке, хочу с вами еще поговорить на тему школы. Сейчас заканчивается 2-я четверть, так что, можно сказать, я уже с этим поздравляю. Осталось совсем чуть-чуть. Скорее всего, уже у большинства прошли полугодовые контрольные работы.
дети написали, показали свои знания, чему научились, и мне хочется, чтобы вы тоже поделились информацией, потому что не с кем больше это и обсудить, мало школьников у нас, и мне хочется, чтобы вы написали, как в вашем городе, как в вашей школе выставляется система оценок, какая у вас оценка считается спорная. Сейчас есть у всех, да, электронный дневник, у нас, например, вот все по электронному дневнику, как он посчитает, так и будет. Получается, что если оценка 4 и 8, тогда пятерка. Если оценка 4 и 7, то получается спорная оценка между четверкой и пятеркой. Тогда вот ребенку дают шанс исправить что-то. Единственное, что я не совсем поняла, вот у нас, например, детки пишут итоговую контрольную полугодовую. Если по математике, например, написано 5 на 5, то это все равно никак не учитывается в электронном дневнике. То есть вес итоговой контрольной, он приравнивается все равно одинаково в электронном дневнике считается. Никак он не влияет на больший средний балл. Например, там не зачитывается как 1,5 или как 2 балла. Нет, также. То есть что-то на уроке поработал, получил пятерку, что-то написал итоговую контрольную на 5, почему-то все одинаково. Если оценка 3 и 8, средний балл 3 и 8, то получается 4. Ну и получается до 4 и 6 это также четверка. Если выше 4 и 6, то это получается пятерка. Но, соответственно, если ниже 3 и 8, то это получается тройка. Напишите, как у вас оценивают, есть ли какие-то поблажки, если у ученика, например, одна четверка выходит в четверти, идет ли учитель навстречу или все принципиально, как оценивают по электронному журналу. Ну, в общем, интересно очень будет почитать, как у вас оценивается. В каждой школе это по-разному. Если сейчас так, как было в наше время, когда я училась, когда ты пишешь контрольную, и у тебя зачастую оценка, даже если у тебя там половина троек было, если ты написал контрольную на 4, а если на 5, то точно будет четверка. То есть учитель ставил на свое усмотрение. Ну и вообще, как вам? Напишите, как лучше раньше оценивали, то есть были любимчики, не любимчики, или как сейчас, да, вот как отучился, что заработал, то и получил. Интересно будет очень почитать. Я уже погладила основную часть белья. Здесь у меня есть комплекты, которые хожу дома, но так как они так не очень смотрятся, мятые, поэтому я стараюсь их погладить. Честно признаюсь, не всегда, конечно, хочется это делать, но на камеру вот я одеваю, особенно когда мятые, уж больно сильно заметны заломы, поэтому даже стараюсь, как-то самой даже, знаете, приятнее вот смотреть, когда ты не в мятом, а выглаженном. Также Анюткины все рубашки, блузки белые, школьные, эти все постирала, тоже выстирала, погладила ей. Сильно затираются, конечно, манжеты и где шейная часть вот эта. Но, с одной стороны, как я сказала, все равно форма это удобнее. Ты не думаешь каждый раз, что надеть, как надеть. Красиво, все опрятные, аккуратные, в белых блузках. Пойти в магазин. Давай, поиграем с тобой. Как это, магнитная куколка? Смотрим «Дикий робот». Ну, мы его смотрели уже много раз. Юляшке очень нравится, поэтому часто включаем. Наверное, раз уже 5-10. Такой интересный, добрый мультик. Это новый. А мы с Юляшей уже в что сегодня только не играли. И достали вот такой конструктор магнитный. У нас есть и большие, и маленькие детальки. Ну, конечно, было бы здорово, когда их много. Вот я еще про один подарок вам не рассказала. Если деткам, кто думает, что подарить на Новый год или на день рождения, присмотритесь к магнитному конструктору. До сих пор и Аня в него играет, и Юля вот с 2 лет. Они безопасны. То есть, если ребенок их там возьмет в рот погрызть, ничего страшного не будет. Они вот так вот скреплены. Если брать хороший конструктор, он, конечно, достаточно дорогой, но он того стоит. Я говорю, вот Аня проиграла столько лет и сейчас играет, и Юляшка вон строит, очень хорошо развивает и моторику, и фантазию, воображение. В общем, здорово. Но здесь у нас много и другие игрушки намешаны. Вот, а сейчас у нас магнитная куколка. Девчонки тоже любят. У нас есть вот такая толстая и как для большой куколки, а есть потоньше и для Барби. Ну что, куда у тебя девочка идет, Юляш? Магазин.
Магазин еды? Да. А что она будет там покупать? Молоко, чай и косинки, и чай и булочку. Классно, какая вкусная продуктовая корзинка. Юля, расскажешь нам стишок про Дедушку Мороза? Ладно. Чупка-шапка, рукавица, на носу сидят синички. Косинюсь, Борода. багая косинюсь, и Дедушка Мороз. Молодец, только не торопись. Выучили с ней стишок. В садике, не знаю, нам стишок не дали. Никакой, или у них там нету стишков, не знаю. Будут, в общем, песню какую-то они петь, танцевать. На репетиции сказали ходить. И будет без родителей. Еще малыши, еще без родителей. Пока нас не пускают ни на один из утренников. Жалко, а куда деваться? Смотрите, в каком я к вам в красивом виде явилась. Честно говоря, вышла после ванной, приняла тропический душ. Это просто какие-то бешеные эти дни. Мне захотелось просто постоять, посидеть, полежать под тропическим душем. Просто кайф. Прям такое ощущение, что вся усталость куда-то делась. Детей мы ложили спать. Я решила сделать масочку себе. Немножко так порадовать, взбодрить немножко себя. И Дима вот здесь вот, я говорю, давай, может, посидим, мы что-нибудь сейчас включим, посмотрим, покушаем вкусно, немножко расслабимся. Дима говорит, давай сделаем сырок, наш любимый. Мы делаем сыр в духовке, наш любимый камамбер. Я его уже, по-моему, много раз показывала. Значит, чеснок добавляем, затем у нас батон. По рецепту, конечно, багет, но мы нашли такой батон, который прекрасно сочетается с этим сыром. Багет, он жесткий и хрустит слишком сильно, на мой взгляд. Пересыхает он. Да, с батоном ничуть не хуже. В общем, кто пропустил рецепт нашего сыра, который показываю много раз, особенно в Телеграм он часто мелькает. Делаем вот такие надрезы, вставляем сыр. Мы не режем, чтобы полностью прорезала бока, потому что он растекается, а нам так не нравится. Нам нравится именно взять кусочек, макнуть, и чтобы он тянулся. Дима вставляет кусочки чеснока. Затем... Ровно 9 штук. Знаете, почему так? Потому что если вдруг какой-то утонет, Дима по счету их потом, когда готовится, он же их вытаскивает. И вот всегда считает, что было 9 штук. Не любит, когда я готовлю, я никогда не запоминаю, сколько я положила. Я говорю, не знаю, сколько ты воткнула, сколько ты вытащила. Сериал пока никакой новый не начали смотреть. Девчонки очень многое нам посоветовали в Телеграм-канале. Я спрашивала, выписала себе большое количество. И будем смотреть на новогодних январских праздниках. Прям уже, знаете, такой огромный список. Вот. А сейчас какой-то легкий фильм. Либо на ютубе включим какие-нибудь путешествия. Будем вот здесь вот сейчас столик накрою. Игрушки наши постоянно сюда путешествуют. Юляшка играет в них. Своих же мало. Но новогодние, понятно, всем хочется. Это как бы новые считаются игрушки. Сейчас мы вот так поставим под елочку. Очень красиво, даже не верится, что вот уже пол-декабря больше пролетело. Там совсем скоро наступит, уже можно сказать, Новый год. А такое ощущение, что елочка стоит совсем чуть-чуть. А еще кто-то говорит, что рано наряжаете в начале декабря. Девчонки, вообще не успеваю насладиться елочкой от слова совсем. Так что в этом году не знаю, когда будем убирать. Обычно мы сразу после Рождества, после 7 числа уже убираем. Но в этом году, мне кажется, она будет стоять у нас дольше. Сейчас покажу еще, как нас завалило снегом. Очень хорошо, что у нас теперь настоящая зима. Ждали снег, у нас был и снег, и метель. И теперь у нас, смотрите, в дворе вот такая красота. Наши фонарики, снеговички с шапками. И идет вот снежок, даже видно сейчас. Это здорово. Все-таки я считаю, что Новый год должен быть со снегом. Затем вот так веером раскладываем кусочки, режем напополам. Раньше делали целые, неудобно. Когда вот так напополам, они поудобнее. Добавляем соль, перец и растительное масло. Ну, можно и веточку розмарина, и какие-то другие любые специи. Но нам нравится именно вот такой состав. Так, и по духовке, Дим. 180 градусов, 21 минута. 21 минута именно, да? Угу. Ну, это опытным путем проверено уже, что и багет, ну, батон не сильно зажаривается, и сыр плавится уже к этому времени хорошо. Так что вычислите в своей духовке, сколько запекать, чтобы сыр хорошо расплавился и тянулся, и был хрустящий зажаренный хлебушек. Ну да, ориентир дали, там смотрите сами.
Все готово. Так вот берем. Опа. И вот такая вкусняшка. Если у вас тоже вечер, то приятного вам времяпровождения. И пока-пока!